ничего не изучу. Кошка любит маслины, поверни на меня. Смотри, она кайфует прям. Дай маслинку ей, пусть съест. Обидели бедную. Дай маслинку, да. Она сейчас ее гонять будет. Глянь, понесла. А оливку съест. Кошка-гурманка. Да, гурманка. Она у нас вот по этому делу, я не знаю, чего. Кайфует. Ее что-то рубит, да. Она что, уже съела?